Этого радостного события православные верующие Назаровского благочиния ждали несколько лет. В начале июня на службу в Святобокровский храм заступил новоназначенный священник Отец Петр. Он рассказал, с чего начался его путь к служению Богу. В у меня произошло в 2007 году. Я познакомился со священником. Вообще познакомился я с девушкой, еще будто в институте учился. Познакомился с девушкой, ее родители оказались верующими людьми. И они трудились в храме. Там настоятель был священник Боев, Тициан такой. И он меня пригласил помочь в строительстве храма Рождества Христова в Красноярске, организаторские вопросы какие-то порешать. Я согласился, и вот так у меня постепенно начало воцерковление происходить. Я сначала документами занимался, потом меня пригласил в алтарь понаморить. С детства отец Петр мечтал приобрести профессию военного, но ему был уготовлен другой путь. Его смысл он, как и раньше, видит в служении людям. Я думаю, что это выше, наверное, хотя может быть и не выше, там тоже Родину люди защищают. А здесь ты и Богу служишь. У тебя также есть люди, которых ты ведешь, которым ты должен отдать себя полностью, постараться во всяком случае это сделать. Ну и ответственность большая, что там, что здесь наверное, может как-то в моем характере это заложено, такое какое-то стремление к этому. И поэтому, наверное, Господь меня вот так вот сподобил через это все, пройдя, меня вот сподобил рукоположение. Нередко в церковь люди приходят с житейскими вопросами, в надежде через церковь найти понимание в семье. Отец Петр всегда старается с помощью человеческого общения помочь людям найти ответы. А, как правило, приходят все-таки семейными такими вопросами, но в процессе потом общения начинаешь понимать, что ну, откуда все это идет, и пытаешься объяснить что вы знаете, начинаешь, это иногда 10 минут этого не хватает. Бывает, общаешься с людьми по 40 минут, только тогда человек начинает раскрываться. То есть, когда происходит доверие к тебе, что ты как бы хочешь помочь, не просто ты послушаешь его и скажешь, знаешь, больше тебе ничем не могу помочь, попрощаться с ним. Когда он почувствует, что ты готов помочь ему хоть в чем-то разобраться, тогда человек открывается и происходит какой-то диалог. Вскоре отец Петр планирует перевести в Назарова всю свою большую семью, супругу и троих сыновей. Более подробное интервью новоназначенного священника читайте в еженедельнике экран информ регион.